Всем привет! Сегодня у нас ремонт адсорбера. Это вот такая вот банка, которая стоит вот здесь вот на хомуте. Ну, только у инжекторов. У карбюраторов такое нету. Коротенькая история о том вообще, почему я сюда полез, куда никто в жизни не лазает. Все началось с подозрительных каких-то свистов непонятных, которые были под зимой, особенно это проявлялось. Грею машину, начинаю ехать, только прогрелся, начинаю ехать, какие-то засвистывания такие непонятные, как будто там птички под капотом поют. Я не понял, что это такое. Но потом влез туда, обнаружил вот такой вот шланжик. Он уже весь потресканный. И вот здесь вот уже я изолентой перемотал, здесь была насквозь дырка. Вот такая вот. Через эту дырку проходил воздух и засвистывал. И, значит, я решил поменять этот шланг. Пошел, купил шланг. Начал откручивать. Вот здесь хомут стоит. Начал его откручивать. Пытался снять шланг. И у меня обломило вот этот штуцер. Сейчас я его уже напаял. Вот, ну так, на соплях, конечно, держится, но может будет держаться. Не будет, вот обидно, из-за этого штуцера придется купить новый адсорбер. 1000 вроде стоит рублей. Так, некоторые еще удаляют этот адсорбер, типа ненужная вещь. Вот, ну я как бы стараюсь держать все плюс-минус в стоке, потому что, ну не зря же это все-таки придумали. Заботиться о экологии, все дела. И вот говорят, что когда удаляешь адсорбер, там тудым-сюдым, что надо удалять ошибку, что будет выскакивать чек по адсорберу, по клапану. А я вот, значит, сделал все очень просто. Я снял этот клапан, он здесь стоит. Клапан этот просто закрепил вот между вот этой пластиной и как раз вот кронштейном крепления от хомута этого адсорбера. И все это у меня держалось, никуда ничего не упадало, все хорошо, ошибка не вылезала. Также, если удаляете адсорбер, нужно будет на впуск, вот шланг, который идет, тоже его заткнуть, чтобы не было подсуса воздуха. Вот я как бы сделал вот так вот, колхозненько. Вот. Почему я его ставлю обратно? Ну, все просто, увеличился расход. Воняет в салоне бензином, то есть зимой ничего не пахло, все нормально было, а вот уже летом в жару, да, запах в салон есть. Вот, значит, очень часто вот проблема, то что ломает вот этот штуцер, то есть начинают снимать, это все, конечно, захрящее, там 1000 лет не снималось, и обламывают, или вот этот верхний, или нижний. Ну, если кто вдруг не знает, вот этот клапан стоит по адсорберу. Если кто не знает, как его снять, вот здесь вот две защелки. Вот они. Две защелки и спереди. Вот. Эти пластинки отгибаем, эту пластинку. Защелки эти освобождаются и вытаскиваем наверх. Все, клапан снят. Так, ну если кто не знает вообще, для чего нужен адсорбер, то объясню. Это хреновина. Сделано, чтобы улавливать пары бензина, которые у вас в баке, в топливном. Ну, система же не герметична, то есть если она будет герметичной, то будет то вакуум, то высокое давление. И для этого придуман адсорбер, то есть это угольный фильтр там внутри, то есть пары там оседают, очищается, и, грубо говоря, на воздух уже выходит, ну, чистый воздух, не загрязненный, там, заботиться об экологии. Вот. Все, что с евро 2 и выше, там, это стоит адсорбер по жигам, если. Вот. Здесь стоит клапан, соответственно, чтобы пары не постоянно фильтровались, а если вы едете, допустим, то срабатывает клапан, и эти пары, которые идут с бака, они попадают в цилиндры, ну, чтобы экономить, так сказать, топливо. Ну и, соответственно, если у вас нету адсорбера, вы его удалили, то эти пары будут уходить просто в воздух, и тут будет немножко повышенный расход воздуха, а в жару он будет еще сильнее, потому что, ну, в баке топливо
греется и больше испаряется, и больше его уходит. Ну и еще хотелось бы сказать, какие вообще проблемы могут быть в этой всей конструкции. Самое частое распространенное — это выход из строя клапана этого. Ну, еще также прорываются шланги, как этот, так и вот этот. Вот, к примеру, можно даже вот понаблюдать, в этом месте он уже вот затертый видно. Ну ладно, затертый, а этот просто от старости он уже порвался. Поэтому вот такие могут быть проблемы. Отсюда подсос воздуха. ЭБУ видит, что бедная смесь начинает богатеть, увеличивается расход топлива. Ну, так больше я не знаю, какие тут могут быть проблемы. Конструкция проста, как кирпич. Но мозг она мне сделала с этим штуцером. Я знаю, что вот очень часто эти штуцеры обламываются. Кстати, что хотелось бы сказать про... Вот если у вас обломало штуцер, и вы пытаетесь его как-нибудь спасти, вот как я. Я вот, например, сделал вот этот обломанный штуцер, сначала поставил на шланг, и потом это все напаивал. Ну, потому что спаянное будет держаться не так крепко и надежно. Шланг одевается на штуцер, на этот очень туго. Поэтому есть очень большая вероятность того, что когда вы будете одевать шланг на штуцер, что он еще раз обломится в этом же месте. Поэтому я вот сделал так. А вот что мы имеем на выходе. Выглядит это вот так. Хомут затянут, разъем на место поставлен. Только тоже проследите, чтобы там не было никаких окислов и ничего такого. Шланжики все на месте, хомутики затянуты. Все, красота, все стоит.